Замерзающие жители подмосковной электростали разожгли костер на улице. Отопления в домах нет с середины декабря. Авария в Пензе. Там без тепла оставались 42 дома и медучреждения. В Первомайском районе Владивостока из-за прорыва трубы без отопления 3000. Подписчики присылают иллюстрации состояния коммуникаций в Подольском Климовске. В Иркутской области обрушился мост через реку. МЧС назвало его техническим. На топливный объект в Орловской области упали 2 беспилотника. В самом Орле поврежден жилой дом. Блинкен потребовал от греческого премьера Мицотакиса новых поставок оружия Киеву. Bloomberg рассказал о секретной встрече представителей Украины с западными союзниками и странами глобального юга в Саудовской Аравии. Захарова – это пиар Зеленского. В Ким Чен Ын проверил работу оружейных заводов. Картополов заявил, что ротации мобилизованных не будет, как не было ее в 41-м. А просьбы жен – это цитата «цепсошно-ЦРУшные наработочки, не надо их слушать». Министр гражданской обороны Швеции призвал соотечественников готовиться к войне. Силуанов доложил Путину: финансовая система в порядке. Архангельские медики доложили ему же о мизерных зарплатах и своей неспособности работать больше, чем на одну ставку. Зампред областного правительства Скубенко пообещал проанализировать доходы недовольных и, цитата, «исключить погрешности». За 3 квартала прошлого года физлицы набрали микрокредитов на 348 миллиардов рублей. 20 миллионов человек в долгу у микрокредитных организаций. Замминистра финансов Моисеев рассказал о кратном росте вывоза золота за границу в карманах. «Справедливая Россия» вносит поправки, обязывающие магазины создавать для неимущих полки с бесплатными продуктами, у которых истекает срок годности. В Эквадоре вооруженная группировка захватила студию местного телеканала. В стране введен режим внутреннего вооруженного конфликта из-за бунтов в тюрьмах. Беспорядки и захваты заложников происходят на улицах. Рейтер пишет об угрозе нестабильности в мире в год выборов. Они пройдут в 50 странах. Среди точек напряжения Индия, Венесуэла, Мексика, ЮАР, США и Тайвань. От России сюрпризов не ждут. Китайские и американские военные проводят первые переговоры за 2 года. Пекин требует уменьшить присутствие Пентагона в Южно-Китайском море, Вашингтон не препятствовать свободе навигации там же. Американо-британская эскадра в Красном море сбила 20 хуситских дронов. Блинкен отверг обвинения в адрес Израиля в геноциде палестинцев. Шеф Пентагона Остин официально сообщил о своей госпитализации в связи с раком простаты. В Германии 3-й день забастовки железнодорожников, перебои в движении поездов по всей стране. Опрос Росгосстраха. Главная финансовая цель почти трети граждан – покупка автомобиля. Путин не поддержал идею разрешить тратить на это материнский капитал. Между тем, продажи на авторынке за прошлый год выросли почти на 70%. Лидером остается «Лада», но самый активный прирост у китайских марок. По данным Wall Street Journal, за счет российского рынка поставки выросли в 5 раз. Китай установил новый рекорд по экспорту автомобилей, оттеснив Японию. Газета назвала смену лидера тектоническим сдвигом. На этом фоне автомобильные кражи в России снизились на 1/4. Причина — некуда угонять, пишет «Коммерсант». Питерская таможня отчиталась о задержании 1000 брикетов кокаина из Никарагуа на 11 миллиардов рублей. За праздники кинотеатры собрали рекордные 5,8 миллиардов рублей. 95% суммы принесли российские ленты. Средняя цена билета – 392 рубля. Концертный рынок тоже растет почти на треть после спада в связи с отказами недружественных артистов. В лидерах дружественные Асти, Киркоров, Розенбаум. По данным ВЦИОМа, 2/3 граждан хотели бы ужесточения государственной цензуры. Формально она запрещена Конституцией.